Доброго здоровья всем, кто смотрит это видео. Заодно всех с новым наступившим 2020 годом. Здоровья, удачи всем в этом году и хороших ножей. В своих предыдущих роликах я говорил о том, что складной нож имеет преимущество перед нескладным в том плане, что всегда можно повысить функциональность складного ножа за счет размещения его рукояти дополнительных инструментов. Честно говоря, еще с далекого детства пытался найти складной нож, который устроил бы меня по всем параметрам, но в советское время это было практически невозможно. Во времена демократии и хороших отношений с Западом к нам на рынок хлынули европейские, китайские, американские товары, и в результате долгих поисков мы с сыном нашли нож, который в значительной степени удовлетворил наши потребности в многофункциональном складном ноже. Это нож Ranger Grip 55 швейцарской фирмы Victorinox. Мы приобрели этот нож несколько лет назад. Иногда его используем, но в принципе оказалось, что и этот нож, несмотря на то, что известнейшей фирмы, замечательного качества, но и он не всегда и не во всем нас устраивает. Поэтому пришлось продумывать конструкцию и заняться изготовлением кустарного складного ножа, который меня на сегодняшний день устраивает, наверное, процентов на 95-96. Вот он, этот нож. Я хотел бы его сегодня сравнить с ножом фирмы Victorinox. Я, конечно, понимаю, что сравнивать это все равно, что фанерный аэроплан и реактивный лайнер, поскольку это фирма с более чем полуторавековой историей, это машинное производство, высочайшее качество, миллионы и десятки миллионов продаж, а это нож, изготовленный на коленке, на кухне городской квартиры из подручных материалов, фактически с помощью болгарки и шуруповерта. Но, тем не менее, тот набор инструментов, который здесь есть, меня устраивает больше, чем тот, который есть в этом ноже. А попытки найти другой нож фирмы Victorinox именно с тем набором инструментов и функционалов, который нужен мне, увы, эти попытки были неудачными. Может быть, плохо искал, но что есть, то есть. Итак, сначала сравним размеры этих ножей. Они в значительной степени схожи. Вот общая длина Викса равна 220 мм. Общая длина моего складного ножа равна 218 мм. Длина рукоятки Викса 127 мм. Длина рукоятки моего ножа 118,5 мм. Длина клинка Викса 93, моего 100 мм. Ширина клинка Викса 18,8 мм в самой широкой части, в корневой. Ширина клинка моего ножа 25,7 мм. Толщина клинка Викса 2,5 мм в корневой части. Кончику клинок сужается. Понятно, это повышает резучесть клинка, так называемый тройной клин, но в то же время существенно ослабляет кончик этого ножа. Режущая кромка ножа Victorinox, ее длина составляет 85 мм. Начинается она не от рукояти, а вот от этого места. Длина режущей кромки моего ножа составляет 100
6 миллиметров. То есть режущая кромка даже длиннее, чем сам клинок. Начинается она практически от самой рукояти. Толщина рукояти у Викса 22 миллиметра. При этом нож трехрядный. Мой нож также трехрядный. Здесь 3 ряда инструментов, включая основной клинок. Но толщина рукояти всего 18 миллиметров в самом толстом месте. Ширина рукояти Викса 25 миллиметров в наиболее широкой части. Ширина рукояти моего ножа 29 миллиметров. Ну и теперь перейдем к описанию инструментов, которые содержатся в этих ножах. Основной клинок, параметры я уже назвал. Могу только сказать, что даже глядя на эти ножи, лежащие рядом, становится понятно, какой нож можно гонять хвост и гриву, а с которым надо работать достаточно осторожно, особенно при нагрузках на этот нож. Итак, дополнительные инструменты этих ножей. И в Victorinox, и в моем складном ноже имеется складная пила. Длина пилы Victorinox составляет 102 мм от рукоятки до кончика. Длина режущей части составляет 95 мм. У моего складного ножа пила полностью самодельная. Изготовлена она из клинка немецкого кухонного ножа, предназначенного для резки хлеба. Зубья нарезались на этой пиле, в общем-то, по наитию, затачивались с помощью болгарки и дремеля. Длина этой пилы 104 мм от рукояти, длина режущей части 101 мм. То есть по длине пилы практически одинаковые. В дальнейшем я посмотрю, как эти пилы режут дерево. Сравню их эффективность. Я, конечно, понимаю, что пила Victorinox, но это просто удивительный инструмент. Она очень хорошо изготовлена, очень цеплючая. Неоднократно видел в роликах, как эта пила режет. Сам резал ей. Замечательная пила. И, конечно, никакая самоделка с ней сравниться не может. Но хотя бы, думаю, сможем оценить, насколько эта пила хуже. Единственное, что мне в Виксе не нравится, это обработка боковых поверхностей пилы. Дело в том, что здесь так называемый поперечный сатин. И я думаю, что при работе по дереву это будет несколько мешать скольжению пилы в пропиле. У пилы моего складного ножа так называемый сатин продольный, скольжению мешать не будет. Ну и еще одно отличие пилы моего складного ножа от пилы Викса состоит в том, что эта пила в какой-то степени является многофункциональным инструментом. Дело в том, что пила с одной стороны, с другой стороны это филейный нож, которым замечательно можно потрошить и чистить рыбу. Он достаточно неплохо заточен. С газеткой, по крайней мере, справляется без каких-либо вопросов. Даже вот таким вот образом ее берет. Ну, с рыбой справляется не менее успешно. Кроме того, в корневой части этой пилы имеется углубление, с помощью которого можно зачищать оболочку с провода электрического. Следующий инструмент Victorinox это шило. Не знаю, правильно ли называть его шилом. Фактически все называют
данный инструмент шилом, а вот я как-то сомневаюсь, что это шило в его обычном виде. Дело в том, что инструмент этот расположен не в торце рукояти, как мне кажется, было бы гораздо удобнее, а в ее верхней части под углом 90 градусов в открытом положении к рукояти. Поэтому работать, ну, честно говоря, не очень-то себе представляю, как этим шилом можно работать именно как шилом. Как разверткой, может быть, да. При этом кончик не очень-то и острый. Единственное, что здесь хорошее, это заточка боковой грани. И я думаю, что сверлить, особенно древесину, на определенную глубину этим инструментом, конечно, будет возможно. Хотя зачем шилом сверлить дерево, мне не совсем понятно. Я все же считаю, что шило – это инструмент, предназначенный в первую очередь для прокалывания, сшивания грубой ткани, может быть, ремонта одежды или обуви, ну, либо подобных вещей. Делать это вот этим шилом, ну, мне кажется, не совсем удобным. Конечно, я сравню работу этим шилом с шилом своего ножа. Выложу это также на видео. Ну, посмотрим, что получится. Пока мне этот инструмент кажется, ну, все же не очень удобным. У моего ножа также имеется шило. Шило здесь также выполняет функции не только шила, а еще и некоторые дополнительные функции. Ну, во-первых, в отличие от шила Victorinox, которое всего лишь подпружинено, и, как я считаю, при работе есть шанс, что оно будет складываться, шило моего ножа расположено в торце рукояти. Им удобно прокалывать, им удобно что-то засверливать. И самое главное, шило фиксируется линейным замком и не складывается. То есть в работе этот инструмент совершенно безопасен. Так же, как и шило Victorinox, шило моего ножа имеет отверстие, через которое можно продевать нитку, скажем, при ремонте обуви. Ну и на боковой грани имеется заточка, с помощью которой вполне успешно можно открывать консервные банки. Следующий инструмент, который имеется в Victorinox, это открывашка консервных банок. Инструмент замечательный. Мы с сыном неоднократно этим инструментом пользовались. Банки консервные открывает легко. Края среза очень ровные и красивые. Но опять же здесь есть несколько моментов. Во-первых, для того, чтобы открывать консервную банку, необходимо, чтобы у банки был завернут край, за который можно цепляться вот этим крюком при открывании. И в дальнейшем уже режущей кромкой продавливать металл. Во-вторых, это, на мой взгляд, очень существенный момент, режущая часть вот этой открывашки консервов, ну, наверное, не более 15 миллиметров, поэтому на открывание банки тратится очень много времени. Приходится совершать множество мелких движений. В то время как вот этим инструментом консервная банка, крышка прокалывается, делается буквально несколько движений. Не так красиво получается, зато быстро и эффективно. Следующий инструмент Victorinox, который также вызывает определенные размышления, это открывашка для бутылок, совмещенная с плоской отверткой, и имеет паз для, ну, по крайней мере, об этом говорят в интернете, этот паз предназначен для
снятия изоляции с электрических проводов. Почему этот инструмент, на мой взгляд, достаточно противоречив? Ну, я, конечно, не знаю, может быть, есть большие ценители пива, может быть, лимонада в стеклянных бутылках с определенным типом пробок. И эти пробки действительно можно открывать такой открывашкой. Но зачем делать именно такую открывашку, когда в принципе бутылку можно открыть любым плоским предметом, даже тем же обухом, пусть даже и этого же ножа. Поддеваешь, нажал, пробка слетела. И делать для этого в ноже специальный дополнительный инструмент, ну, как-то не вижу особого смысла. Плоская отвертка, размещенная в торце этого инструмента, ну, судя по размеру шлица, она вполне сможет отвинчивать шурупы, саморезы с головкой с одним шлицем. Но поскольку этот инструмент также не фиксируется, подпружинен довольно слабо, поэтому я думаю, что при приложении достаточно больших усилий на этот инструмент всегда есть шанс, что он сложится, и сложится, возможно, вам на палец. Ну, работу этого инструмента я также проверю совместно с работой отвертки, которая имеется в моем ноже. Посмотрим, насколько эта отвертка хороша. Работу вот этой прорези по снятию изоляции с электрических проводов я также проверю. В моем ноже отвертка также имеется, но эта отвертка в принципе способна выполнять несколько функций. Самое главное, этот инструмент фиксируется также линейным замком. Фиксируется, как видим, достаточно надежно. Ничего с ним не происходит. Шлиц этой отвертки специально сделан такого размера, что позволяет отвинчивать как шурупы либо саморезы с одной прорезью, так и с крестообразной головкой. Ну, это я продемонстрирую во время работы данным инструментом. Кроме того, на боковой поверхности этой отвертки имеется насечка в виде мелкого напильника. Она позволяет прекрасно, допустим, оттачивать ногти. Все знаете, что в длительных походах на рыбалке, на охоте бывает иногда ноготь заламывается, заусенец, и этот инструмент бывает достаточно полезным. Кроме того, прекрасно работает по мягким металлам, меди, алюминию, сплавам. Можно подточить рыболовный крючок. Ну и я думаю, что не одно применение можно найти напильнику. Полезная вещь. На одной из граней имеется серейторная заточка. Честно говоря, я не люблю серейторы. Не понимаю функционала таких ножей. Ну, даже в принципе могу сейчас продемонстрировать. Мне тут жена отдала свою старую сумку. Попробую порезать серейтором. Вот ручка этой сумки. Вот серейтор. Да, перерезает при приложении достаточно усилия. Но, честно говоря, не понимаю, почему эту же работу нельзя сделать обычным клинком. Причем, честно говоря, гораздо легче, быстрее. Просто нож нормальный, должен быть нормально заточен. И тогда, мне кажется, никакой серейтор не понадобится. Ну, данный инструмент, данная деталь попала мне в руки с уже имеющейся серейторной заточкой.
Поэтому убирать я ее не стал. Пусть будет. Возможно, где-то и пригодится порезать какую-нибудь гадость, на которую жалко тратить режущую кромку основного клинка. Может быть, почистить рыбу или еще что-то. Вот таким вот образом. Ну, кроме того, в Victorinox в качестве дополнительных предметов имеются пинцет. У моего ножа никакого пинцета, естественно, нет. Также имеется зубочистка. Я, конечно, такой зубочисткой в рот свой не полезу. Этот нож таскается в кармане, непонятно где. Какие микробы туда могут попасть. По-моему, гораздо проще срезать травинку или веточку, заточить и почистить зубы, чем с помощью вот такой зубочистки. Ну, а пинцет, признаю, вещица полезная. Может быть, занозу где-то вытащить, может еще что-то. Ну, полагаю все же, что без данного инструмента можно обойтись. Зато в Victorinox хоть есть пинцет и есть зубочистка, но нет, по крайней мере, в этом экземпляре ножа, нет того дополнительного инструмента, который есть в моем складном ноже. И этот инструмент — ножницы. Взяты эти ножницы от китайского мультитула. Но несмотря на то, что это изделие родом из Китая, свою работу эти ножницы выполняют вполне успешно. Как по бумаге, так и по картону. Ну и поверьте, что ногти эти ножницы режут также легко и свободно. Полезнейший инструмент, опять же, при длительном нахождении вне цивилизации, когда отрастают ногти, заломы, заусенцы, срезал ножницами, подправил имеющимся в этом ноже напильником, и все нормально, можно жить дальше. Еще один момент, который характерен для моего ножа, в отличие от Victorinox, это то, что все инструменты, имеющиеся в нем, утоплены глубоко в рукоять. Открыв любой из этих инструментов, начав работать им, мы видим, что абсолютно никакие другие инструменты работе не мешают. Рукоять сохраняет свою форму, в отличие от того же Victorinox. Пусть и не очень сильно, но при работе открывашкой клинок в какой-то степени мешает. При работе основным клинком в какой-то степени будет мешать штопор. При работе пилой также будет что-то мешать. И от этого никуда не денешься. Еще раз повторюсь, в моем ноже все инструменты утоплены полностью в рукоять. Для того, чтобы их оттуда извлекать, существуют в накладках специальные углубления под ноготь, ногтевые зацепы. И в принципе можно извлечь любой инструмент и удобно пользоваться им. Ну, теперь перейдем к испытаниям некоторых инструментов моего ножа и ножа Victorinox. Честно говоря, я бы хотел сравнить свой нож еще и с изделиями китайской фирмы Phoenix. Во время просмотра интернета мне неоднократно попадались ролики о ножах Rike. Среди них были экземпляры, которые очень меня заинтересовали, но потом, посмотрев в обзорах размеры этих ножей, насыщенность их инструментами, я понял, что в принципе эти ножи меня интересуют мало, хотя бы в силу их небольших размеров. Но я не считаю, что клинок длиной 85 мм или пила
длиной существенно менее 100 мм могут быть эффективно использованы. Поэтому, в принципе, ножи Райк пока как инструмент для себя, тем более учитывая их цену. Например, четырехрядный многопредметник LD43 Trekker имеет цену на нашем рынке свыше 5000 рублей, 5-5,5. Ну, вот этот нож мне обошелся, если смотреть по цене комплектующих, не учитывая работу, в разы дешевле, зато гораздо удобнее, эффективнее и имеет гораздо большие размеры, позволяющие выполнять более серьезные работы. На этом пока все. Переходим к тестированию, так скажем, некоторых инструментов этих ножей. Посмотрим, насколько тонко затачивается сталь клинка моего складного ножа и сталь клинка Victorinox. Вот это человеческий волос, волос с груди. Попробуем его застругать сначала моим ножом. Видно, что примерно в сантиметре от точки удержания с волоса снимается стружка. Еще раз. Еще раз. Теперь этот же волос, чтобы не было никаких разговоров о неравных условиях, попробуем застругать Victorinox. Тоже замечательно застругивается. Оп. Оба ножа заточены одними и теми же камнями под одним и тем же углом и вправлено на одной и той же коже с пастой Гои. Посмотрим теперь, как работают пилы Victorinox и моего самодельного складного ножа с самодельной пилой. Пятьдесят 9 возвратно-поступательных движений. Шестьдесят возвратно-поступательных движений. Честно говоря, результат для меня неожиданный. Пила несколько шире разведенные зубья, соответственно, чуть пошире пропил. Ну и пила самодельная, однако пилит практически с такой же эффективностью, как пила Victorinox. Ну, проверим дальше еще другие инструменты. Проверяем эффективность работы отверток швейцарского ножа
и отвертки моего ножа. Чтобы поставить эти инструменты в равные условия, наколем отверстие для самореза с помощью шила моего ножа и начнем работать. Подчеркиваю, отвертка не фиксируется. Ширина больше, чем прорези в саморезе, поэтому плоско работать не получается, необходимо работать под углом, что, конечно, не очень удобно. Но возможно. Ну, я думаю, достаточно, чтобы понять, что работает. Но дальше, когда нагрузка возрастает, работать этой отверткой становится практически невозможно. Или очень трудно. Ну, примерно саморез зашел на половину своей рабочей части. Думаю, что если бы этот саморез был с головкой под плоский шлиц, при работе строго вертикально был бы шанс, что данный инструмент сложится и, вероятно, на пальцы. Смотрим инструмент моего ножа. Инструмент фиксируется линейным замком. Здесь, в силу того, что шлиц несколько уже, работать можно вертикально. Работа продвигается гораздо быстрее. Саморез также зашел на половину своей рабочей части. Риска, что инструмент сложится и повредит пальцы, нет никакого. Линейный замок достаточно надежен, запирает полностью пету этого инструмента. Попробуем, как работает открывашка ножа Victorinox, а потом эту же банку, но уже дно, я попробую открыть открывашкой своего складного ножа. Консервы специально приобрел для этого. Сайра натуральная, тихоокеанская, с добавлением масла. Так, приступим. Банка открыта, как я и говорил, открывается очень красиво, аккуратно,
четко. Но мне кажется, все же достаточно медленно. Теперь эту же банку, но уже со стороны донной части, попробуем открыть открывалкой моего складного ножа. Не так красиво, но достаточно быстро. И содержимое, конечно, можно будет вполне из этой банки извлечь после работы этой открывалкой. Последнее испытание, которое я хотел бы провести для инструментов вот этих двух ножей, это зачистка электрического кабеля от оболочки. В Victorinox есть специальный паз. Попробуем, как он очищает оболочку вот с такого вот электропровода. Достаточно быстро. Хотя, честно говоря, я подозреваю, что этот паз предназначен все же не для очистки оболочки с кабеля, а просто для гибкой проволоки. Возможно, это так. Возможно, все же очищать надо. Ну, теперь попробуем зачистить оболочку с помощью своего ножа. У меня специального паза нет. У меня есть углубление в корневой части филейного ножа. Попробуем что-нибудь сделать им. Ну, тоже достаточно быстро и легко. Усилий понадобилось меньше. Кабель режется в этом углублении легко и быстро, потому что оно острое. Ну и в качестве резюме несколько слов. Я, наверное, назову свое видео теми словами, которые сейчас я скажу. Если мне доведется оказаться в отрыве от цивилизации на несколько дней, 3, 5, 10, и встанет выбор, какой нож я бы хотел, чтобы у меня оказался с собой, несмотря на то, что это фирма, а это самоделка, я хотел бы, чтобы со мной оказался не Victorinox и не Райка, а вот этот нож. Всем спасибо за просмотр. Удачи. Если есть какие-то вопросы или комментарии к этому видео, я с удовольствием их посмотрю.